Дискотека дома, почему бы и нет? Всем привет, меня зовут Катя Зайцева и добро пожаловать на мой канал, на мое новое видео. Наконец-таки, те, кто его ждал, понимают. Какого хрена так долго? Сейчас объясню. Конец четверти, у всех за пара поднимать надо свои хвосты, забирать их, надо их убирать, надо их отрезать, надо все, чтобы хвостов не было. И то же самое делала и я. Может быть, у меня и не было хвостов, но я хотя бы что-то делала. И я не знаю, что делала. По крайней мере, у меня нету троек за четверть. Ну, спасибо вам всем. Спасибо себе, Катя. Да, я старалась. Я старалась. Да, и вот, наверное, многие говорят, что, типа, если ты новичок Ютуба, значит, можно не снимать видео по месяцам, потому что всем похер на тебя, когда уходит видео. Даже если у меня такое, я один хер должна выкладывать видео каждые 2 недели, каждую неделю, каждый день, потому что моя совесть мне не позволяет снимать видео каждый месяц. Я должна снимать видео чаще, чем на самом деле. И я каждый день себе это говорю. Делаю почему-то противоположное. Понимаете, моя судьба меня подставляет. Я говорю, что завтра я сделаю то, уходит совсем другое, совсем противоположное тому, что я хотела сделать. Ну ладно, не суть. Можно уже сказать, какое будет это видео. О моих мистических историях в жизни. Добро пожаловать в мою жизнь. Лайк, подписан. Чики-чики. Итак, начнем. Первая моя мистическая история в жизни, это была у моей подруги, когда я у нее ночевала. То есть мы такие лежим на одной кровати, спим, да. Интим, да, 18+. Ага. И рассказываем друг другу страшные истории. Наверное, где-то 1,5 часа мы друг другу рассказываем страшные истории, выдуманные, невыдуманные, настоящие. И где-то через 1,5 часа какого-то хрена на подушку стучится кто-то, я не знаю, что это было, я до сих пор это помню. Моя подруга просто соскочила с кровати, побежала включать свет. Я одна, я засыпала, я ревела. Юля, не уходи, пожалуйста, мою подругу зовут Юля, привет. Да. Блин, это было так страшно на тот момент, потому что на тот момент я еще даже, наверное, в 1 классе училась. Или, нет. В 4 классе я тогда училась. Вы не понимаете, как я тогда пересралась. Это просто было, извините за выражение, но это было очень страшно. Просто вот представляете, вы друг другу рассказываете страшные истории, это уже как бы страшно для твоей психики. Особенно для моей в 4 классе, это было просто капец. И какого-то черта тебе кто-то стучится в подушку. Можно я войду в вашу жизнь, чтобы вы обосрались? Да, конечно, заходи, Катя в этот момент уже обосралась. Спасибо. Это моя первая история, которую я никогда не забуду вместе с подругой. Вторая история тоже. Залезли, значит, в шкаф. Ну, когда у подруги уходили родители куда-то там, мы залезали в шкаф, и что-то там происходило. Но это было не каждый день. То есть, не каждый раз, когда мы заходили в этот гребаный шкаф. И, значит, одним днем мы такие вечерком залезли в этот шкаф. А шкаф, вот стоит шкаф, и вот стена, то есть все плотно. Вот как бы стена, вот она, ну там уголком, если понятно. И шкаф плотно к стене, то есть там вот столечка даже нету расстояния от стены до шкафа. Значит, мы все залезли в шкаф, притихли, все замолкли, заткните все нахер и слушаем, что происходит в комнате. И значит, мы такие прислонили ухо к стенке вот этого вот шкафа к стенке, значит. Мы прислонили ухо, и кто-то шкребется, будто какая-то крыса ползет по этому гребаному шкафу. Мы, значит, все, ну, естественно, мы тогда все, просто говоря, мягко говоря, пересрались, именно пересрались, потому что, наверное, я опять тогда же была в 4 классе. Вы, наверное, подумаете, что я люблю себе поломать психику, но это так и есть. Мои нервы, они, наверное, уже стали стальными. Дальше я вам все расскажу. Мы такие вышли из этого шкафа. Да, кто-то рискнул первым выйти из шкафа, я даже не представляю, как это вообще можно сделать, вот это вот все. Мы, значит, вышли, и вот это вот Юль. И еще подруга была. Она встала, посмотрела в зеркало. У нее не было ноги и руки. А у второй подруги не было пальца
и тоже ноги. Какого хрена вообще? Что происходит? В тот момент, перед тем, как залезть в шкаф в музей, естественно, все посмотрели в зеркало, мы же девочки, это любим, зеркало наш магнит и все такое. Мы выходим из гребаного шкафа, никого дома не было, никого. Мы смотрим в зеркало, у нас нет ноги, пальцев, рук. Что происходит? Может быть, там какой-то магнетизм ножей, пока мы залезли в шкаф, нам что-нибудь там отрубило, но почему? Все, мы увидим, все, вот, все здесь. Вторая история была страшная, мистическая в моей жизни. Третья история. Значит, мы с подругами шли мимо заброшенного дома. Ну как заброшенного? Просто забросили, уехали хозяины куда-то, не знаю куда, сами дом бросили. Ну заброшенный же дом. Значит, все, 0 претензий. И, значит, мы такие, я такая говорю, давайте пролезем в этот дом. Такие, давайте, да. Наступило время, пролазим мне в этот дом. Нет, что-то я не пойду, я тоже не пойду. Одна Катя осталась, одна я. Да. Нет, я с собой не горжусь, я себя не показываю на высоту. Просто это была полная подстава. Я даже снимала влог на вот эту вот походку в этот дом. Но они отказались идти вместе со мной, поэтому влог просто сорвался. И тем более я не рискнула зайти в этот дом, сам дом одна. Потому что, мать, мне жалко себя как бы. Я, значит, иду в этот дом. Нет, не сам дом, а просто вот, просто возле этого дома пройтись. Я, значит, иду такая, смотрю. Какого-то хрена. Баня упала. Прямо вот баня, вот она стоит, баня, вот это вот. Вот полная баня. Обычно бани, они распадаются, там бревно там, крыша вообще где-то там. Баня, она тупо вся ушла в землю. Какого-то хрена. Я не знаю, может быть там хозяева там помыться там хотели, баню, дайте нам, и как-нибудь ее там из ада вытащили ее вниз, эту баню, я не знаю. Но я так заорала от шока, просто, мать вашу, какого здесь фига происходит? Видели бы вы мое лицо, надо было, наверное, этот влог выложить. Но самой-то главной походки не оказалось, и вышел такой вот компромисс моего влога на канале. И дальше, значит, слушайте дальше. Я такая, какого-то фига, дом под откос идет, он тупо дом вот так вот. Я, значит, открыла эти ворота. Знаете, эти, как их называют? Сенца. В сенце я открыла ворота, посмотрела. Ничего нету. Закрыла обратно. Но почему там дверь была открыта? Мне тоже интересно. Почему баня ушла в землю? А почему она не развалилась? Тоже интересно. И знаете что? Я такая иду, блин, какого-то хрена там все это происходит. И подруги сразу пошли проверять. Какого хрена? Вы хотели меня убить, да, чтобы я пришла и была мертвая. Вот, это была третья история мистическая из моей жизни. А теперь, наверное, я буду рассказывать в этом видео, кого я вызывала в своей жизни. Я вызывала пиковую даму. Не 1 раз, не 2 раза, не 3 раза, не 4 раза. 11, мать вашу, раз. Я, значит, посмотрела истории, что произошло после того, как многие ребята вызвали пиковую даму. И все пишут, там школа развалилась, мы вызывали в этой школе, школа все развалилась, зеркало лопнуло, мой друг умер, потому что он вызывал. А я порезала себе палец, черт мать вашу. И мне стало интересно, с моими подругами, естественно, мы взяли сколькими способами мы не вызывали эту пиковую чертову даму. Значит, мы такие первым способом там вызвали, пиковую даму, приди, все такое, кого. Не пришла, хер с тобой. Второй раз, давайте вызовем так, давайте вызовем другую вместе. Так, пиковая дама, приди, все дела. Не пришла. Третий раз, я уже вызывала с не подругами, а с парнями. Опять интим. Шучу. Так, мы, значит, вызвали, наверное, тогда 8 раз. В тот вечер мы, наверное, ее вызывали 8 раз. Мы вызвали серьезно 3 раза где-то, а остальные 5 раз мы вызвали так, ради прикола. То есть, значит, пиковая дама, приди. Ха-ха-ха. Давайте серьезно. Пиковая дама, приди. Ха-ха-ха.
Опять не пришла. Ясно, понятно. Да и черт с тобой. Нарисовали на этой гребаной лестнице стену, чтобы эта пиковая дама шла, как-нибудь и разбилась нахрен, потому что тогда у меня нервы уже сдали чертям собачьим. Серьезно. Я хотела ее очень сильно увидеть, как никто другой. Да, я псих. И я хочу пообщаться с настоящим психом. Но, блин, почему она не пришла? Почему она не приходит? Это какой-то кошмар, серьезно. Еще мы вызывали матершинника, гнома матершинника. Это было очень смешно, потому что мы такие взяли нитку, навязали там столько 11 или сколько там надо узлов. Мы, значит, только ее к свече подносим, и нитка вся просто разрывается. Это было смешно. Просто гном, наверное, даже и заматериться не успел, как веревка уже порвалась. Либо эта пиковая дама не дала ему к нам прийти. Я не знаю. Но в тот вечер я пиковую даму отматерила только так, потому что я хотела ее увидеть, я хотела, чтобы она пришла. Она не пришла. Fuck you. Просто иди в жопу. Ты самая игнорщица мира. Если кто-то там вызывал пиковую даму, и что-то там произошло с тем, кто вызывал, я никогда этому не поверю, потому что я вызывала ее 11 чертовых, мать вашу, раз. И она не пришла. Вот, наверное, это видео подошло к концу, потому что мистических таких сильных историй в моей жизни не было. И поэтому все, это видео подошло к концу. И больше пиковой дамы, кроме ее, я не вызывала. И я вам хотела сказать, что если я не выкладываю видео по 4 недели, по 3 недели и больше, не думайте, что мне лень снимать. Мне просто некогда снимать. Если мне было лень снимать, а такого никогда не будет. Потому что моя совесть меня сгрызет, и я сдохну где-нибудь в углу своей кровати. Я не знаю, что я несу. Всем пока, с вами была Катя Зайцева, и много счастья вам желаю, и взаимной, крепкой, долгой любви. Пока. А я не дотягиваюсь до камеры, потому что я жирная корова, которая никогда не дотянется до камеры. Всем пока. Опять надо попробовать. Второй дубль. Дубль 2. Давай, дотянись. Думали, что...